Здравствуйте, уважаемые! Сегодня хочу приготовить скумбрию, соленую скумбрию. Разных фасолов рыбы у меня на канале достаточно, но такого еще нету. Хочу с вами им поделиться. Скумбрия соленая с чесноком. В народе именуется как мурманское сало. Конечно же, с салом ничего общего этот рецепт не имеет, но названию место есть быть, как говорится. Таких рыбешек наготовите, сложите в морозилочку 2-3 штучки, потом достаете в любое время, к празднику или к ужину просто, нарезаете тоненько, она подтаивает, как строганина, подтаивает и просто есть одно удовольствие. Ну что там много рассказываю, давайте сейчас все покажу, расскажу, поехали. Для этого рецепта понадобится минимум продуктов и готовится очень быстро. Вот скумбрию вы взяли, можно сельдь взять. Но скумбрия, мне кажется, будет пожирнее, повкуснее. А также соль, сахар, чеснок и немножко перца горошком по желанию. На рыбину вот такую одну у меня выйдет где-то чайная полная с горкой ложки соли и где-то четверть ложки чайной сахара. 5-6 зубков чеснока. Приступаем. Обрезаю голову. Плавники. Также надо очистить от внутренности вот этих вот. Убираем все ненужное. Теперь нужно отделить филе. Делаем надрез по хребту. И вот такими движениями небольшими отделяем филе. Конечно, я не буду вам преподавать, как это делать, потому что в этом я не слишком большой спец, но отделить, думаю, у меня все получится. Вот, и вот этот хребет, полностью ее разрезать не обязательно, чтобы она вот так складывалась у нас. Отделяем вторую часть хребта. Зачищаем полностью, убираем косточки вот эти вот хребтовые, потому что потом будет неудобно с ними есть. Вытаскиваем пинцетом или какими-нибудь приспособлениями, пальцами, кто как умеет. Нюхал. Не, давай отсюда. Соль, сахар смешиваем с перцем. Опять же повторяюсь, можно перец не использовать. И теперь этой смесью нужно нам посолить хорошо рыбу. Ну смотрите, кто любит малосольную, можно соли в принципе даже меньше взять. Я думаю, где-то пол чайной ложки. Ну, это, товарищи, на вкус. Вот, посыпаю каждую сторону. Также здесь. Не забываю про наружную сторону также посыпать. И эту точно так же. Теперь выдавливаем чеснок. Чеснок или же через пресс, или же можно натереть на терке. Вот прям на рыбку его таким образом и выдавливаем. Вы так смотрите, думаете, может чеснока много я использую? Не переживайте, потому что рыба наша будет отправляться после всех этих процедур
в морозилку. И поэтому чеснок там у нас свои острые такие вкусовые качества, присущие именно чесноку, отдаст. Вот таким образом я складываю рыбу в мурманское сало. Беру целлофановые пакеты или же пищевую пленку и отправляю туда подготовленную рыбу. Заворачиваем. Можно прям в несколько, чтобы ничего нигде не протекало. В таком виде рыба проведет у меня пару часов при комнатной температуре, потом на 12 часов в холодильник, и она уже готова. Ее можно уже употреблять в пищу. Но прежде чем употребить, его надо отправить в морозилку. Именно в морозилку. 12 часов пролежала, просолилась. Отправляете в морозилку, она застывает, потом резаться будет просто шикарно. Тоненькими сластиками или тоненькими кусочками. Сразу советую вам приготовить несколько рыбин таких, потому что у меня одна в морозилке лежит, вторая приходит ей на смену, та достается и идет в пищу. Отправляю. Достали рыбу с морозилки. Теперь осталось только нарезать. Достаю из пакета, она замороженная. Смотрите какая. Теперь ее можно нарезать любой толщиной. Вот. Хоть хотите потолще, хотите более тоненькими пластинками. Вот такая получается отличная рыба. Теперь нужно ее выложить на тарелку, дать разморозиться и кушать в одно удовольствие. Запах чеснока практически отсутствует, но вкус этот специфический остался. И поэтому рыбка получается очень нежная и очень вкусная. Костей нету. Подаем с любым гарниром. Закуска то, что надо. Пробуйте, готовьте. Приятного всем аппетита!